Друзья, обычно на будильник мы ставим свою любимую мелодию. Иногда так случается, что эта мелодия становится частью нашего сна. Так вот, представьте, без 1 минуты 7 конец ночного кошмара. Ты приговариваешься к смертной казни! Нет! Палач, отруби ему голову! Продолжим казнь. Руби! Слышь, у этого придурка что сегодня? Каждые 10 секунд повтор? Экзамен, наверное.